19 числа было, поступила команда на главное управление Днепропетров, Днепропетровской области о том, что в районе Мишуриного Рога неподалеку села было найдено предварительно ФАП-500. При выезде группы разминувания Днепропетровской области было идентифицировано, что это действительно ФАП-500. При прибытии группы на место было идентифицировано, что это немецкая авиабомба массой 500 килограмм. Угроза Почему эта авиабомба была опасна? Потому что она находилась очень близко к селу и так как здесь еще находился элеватор из отток Днепра, которые загружались в баржи. Излечь авиабомбу эту не, не, не представлялось возможно, так как на них ставились взрыватели-ловушки, и при, было принято решение уничтожения на месте. Для этого были проведены следующие виды работ. Эту авиабомбу было засыпано песком, засыпано грунтом и сделана обваловка. Для минимального разлета осколка